суббота. Мы на даче. И что? Вот такой туман. Может, немножко рассеялся, был еще гуще. Бонь, пойдем погуляем. Бонь, пошли. У меня накрывается телефон. Я уже не знаю, когда мы его покупали. Вчера выключился, сегодня включается, но не до конца включается и выключается. В общем, не знаю, все. Я осталась без телефона. В общем, ужас. Так. И что в наше время без телефона? Ну, вот приедем в Москву, надо ехать что-то покупать. А что покупать, я не знаю. Вот так. Такие у нас кабачки гиганты. Вон какие. Вот один кабачок. Иришка вчера, вот, я не знаю, 2 или 3 она срезала. Вот еще один кабачок. Вот. Что здесь у нас? А здесь у нас пусто и не густо. Вот такой гигант. То, что у нас не было здесь 2 недели. Так, вот такой гигант. Вот какой красавец, пузатенький. Вот. Вот еще сколько щавель вымахало. Вот сколько. Вот. В общем, я в расстроенных чувствах, конечно. Нет у меня телефона. А у меня там все. Все номера, не знаю, как вообще. Только покупать новый телефон. Только на что? Ой, Господи. Да. То, что этот у меня был LG. Я не знаю, какой модели. Он был очень дорогой. А теперь мне такой и не купить сроду. Вот так. А мы здесь вот уже в прошлый раз, когда уезжали, я все отсюда убрала. Коврики смотканные. Ну, все вот здесь все убрала. Вот. Сейчас переобуюсь. Да. Так расстроилась. Ой, Господи. Вот так. Пойдем. Пошли. Боня. Пойдем. Я затопила камин. Пока еще утро. И у нас где-то 12 градусов тепла сейчас в доме. В комнате я спала, у меня нагреватель. Вот. На улице не сказал, чтобы холодно, я, правда, не посмотрела. Господи, вся какая-то вся чумазая. Кочегар. И кочегар мои плотники. Человек растопливал камин. Еще эти стеклышки протерла. А то не видно огня. Почему так приятно, как-то успокоительно, когда смотришь на огонь? Прям что-то завораживающее в этом огне. Трещат дрова. Красота. А на улице очень чувствуется приближение осени. Вот в Москве не так чувствуется, а здесь вот сейчас вышло. Осень, прям вот осень. Да вчера, когда вот мы ехали, я показывала поля все уже какие-то такие светло-коричневого цвета, уже все. Травка вся уже желтая. Листва пока зеленая. Вот. Ну, слава богу, все мы вчера сделали. Теперь просто ждать документы. Меня удивило то, что теперь вот таких красивых бумажек, какие были свидетельства на землю, теперь нет. Просто листочек А4 с какими-то там с надписями. То, что это, тому-то, тому-то, тому-то принадлежит что-то, что-то. Вот теперь вот так. У нас что,
в государстве бумаги нет. Я даже не представляю, как приходишь к какой-то организации и показываешь вот эту бумажку. Я понимаю, что теперь все в компьютере, но все равно, когда у тебя... Для меня вот документ — это документ, там где водные знаки. Для меня это документ, а это вот бумажка. Ой, странно, конечно, очень странно. Вот. Еще сказали, что как бы участок есть, то есть земля есть в таком товариществе, но номера участка нет. Чтобы еще прописать номер участка, это значит, надо подавать какие-то, то есть запрос в архив, ждать около месяца, ну и так далее. Но если мы не продаем дом, то нам это и не надо. Еще одна пришла греться, вот один сидит, и вот вторая, бабонька в кресле. Ну вот, поэтому мы решили пока с номером участка как бы подождать до следующего года. Но там, может быть, и вообще делать не буду. Просто земля, и все. И я не знаю, что-то сказали, что налог на землю будет около 1000 рублей. А освобождается от налога на землю только инвалиды. Пенсионеры мне сказали, что не освобождаются. Вот надо будет узнать. Это уже в налоговую поеду и узнаю. Вот. Так что вот так. Ну, вроде бы растопила полежки. Такой напуганный. Тихон, тихо, Тихон. Вон он, Тихон. Тихо. Вот. Здесь иска. Ну, мне вот расстрелил телефон. Боже ты мой. Господи, как же. Теперь завтра поедем в Москву. Я даже не знаю, чего покупать. Просто не знаю. Приеду домой, посмотрю, когда мы этот купили. Ну, года 2, наверное, назад. В общем, быстро. Я смотрю, что-то он у меня греться начал. Как-то странно. Тормозить начал в последнее время. Но у меня там и так ничего нет. Не настолько у меня заполнен всем. Постоянно места не хватает. Фотографии все сбрасываю на ноутбук. В общем, в расстроенных чувствах все. Вот так. Смотрю на огонь и думаю, что делать. Вот. Вот одни уши. Ну, чего ты тут? Греются, сидят. Камин разожгла. Видите, так, здесь так тепло. Это, не знаю, не жарко, что ли? Это вообще вот этому пушистому. Что-то, смотрите, красавицы здесь нет. Да, где там мисочка? Где там мисонька? Да. Хотела сфотографировать что-то, но телефона нет. Приходится вот так. На камеру. Да. Хоть так оставить на память. Ты мой золотой. Да, ты мой хороший. Маленько вот спит. И храпит. Ой, одним глазом смотрит. Кто там одним глазом смотрит? Спит. Спит моя маленькая. В общем, ура, телефон мой заработал. Вся проблема в батарейке. Хорошо, что у нас с сыном одинаковый телефон. Он мне вставил свою, в общем, батарейку. Теперь до Москвы.
приедем, купим батарейку и буду с телефоном. То ну до слез, вот просто до слез обидно, что думала, что все, телефон накрылся. Вот, потому что сейчас в средствах мы очень так сжаты, поджаты, поэтому не до телефона. А у меня там все. У меня здесь просто все. У меня Инстаграм, и WhatsApp, и Viber, и YouTube, и Има. Мы с дочкой общаемся по Има. В общем, ну просто вот никак. Ну, до такой степени мы привыкли, что всегда у нас под боком телефон. Вот. Так что дай бог, чтобы он еще у меня поработал. Потому что телефон мне очень нравится. Вот. Так что все хорошо пока. Уже вечер. Вот такое сегодня вечернее небо. Это наш дом. Вот так он светится. Цветочки. Тоже вечерние. Вот там огонечки горят. Кстати, на улице еще не очень темно. Кто-то там у меня шевелится. Какие-то звуки. Вот. А такие вот у нас фонари теперь над дверью горят. При движении, когда двигаешься, они ярче горят. Вот. Вот тоже фонарик. Вот тоже фонарик. У нас их здесь много было. Ну вот. Все, что осталось. Да. Какие уже испортились. Какие, не знаю где, в общем. Вот. Так светится наш дом. Вот. Вот сейчас я подойду и при движении, при звуке, вот, как стало светло. Сегодня прошел дождь. Говорят, в Москве сильный дождь шел. У нас здесь, наверное, полминуты дождь пошел. И все. Завтра мы утром домой. Проснемся и поедем потихонечку. Вот. Вот какой за это лето вымахал древогубец. Он все гуще, гуще становится. Он куда уполз уже. Далеко-далеко. О, где он уже. Вот. Горюшка, наверное, радовался бы. Мы с ним вместе покупали этот древогубец. Вот. Ему не суждено посмотреть, как в этом году он вымахал. Он куда ушел? Не помню, они позапрошлом году, что ли, сетку навешивали. Вот эту вот. Вот. Вот такое небо. Обожаю смотреть на небо, на облака. Ну, как они двигаются. Плывут. Шла, кого-то гоняет и кого-то съел. Тихон, ты чего? Кого-то слопал. Да, Баню? Да, Тишка кого-то слопал. Ну, а ты, как всегда, своим мечом. Да, ну вот. Радости сколько. Да, Бонечка? Да, скажи, это мой мячик. Да, это мой мячик. Да. А, Тихон сидит. Доброе утро. Сегодня у нас уже 27 августа. Воскресенье. Мы сейчас собираемся уже домой потихонечку. Сейчас пьем кофе. Вещи уже почти все собраны. Вот так живность греется. Вот еще один. Холодно. На улице где-то градусов 11. В доме было с утра 15. Вот поэтому решили чуть-чуть потопить камин, пока будем собираться, чтобы не было так холодно. Вот. Бонька греется. Бонька. Бонь. Бонь. Занята. Некогда ей. Так что вот так. Пролетели выходные. Ну, какие выходные?
пятницу уже вечером приехали. Вчера целый день как-то тоже пронесся молниеносно. Сегодня вот уже домой. Мы пораньше. Время сейчас вот здесь 28. Вот. Мы просто пораньше, потому что сегодня, наверное, все поедут с дачи, потому что детей вывозят к 1 сентября. Вот поэтому так решили пораньше поехать. Вот так. Пошла пить кофе. Так мы ловим живность нашу. Ой, боже ты мой. Как мы не хотим. Как мы не хотим. Помогай, Арсюш. Бабушка снимает. Бонни нервничает. Да, Бонни нервничает. Да, она у нас истеричка, когда мы собираемся в дорогу. Вот так мы начинаем нервничать. Да, Арсюш? Так, все, мы поехали. Ну вот, уже воет кто-то. Мы поехали домой. Всем огромное спасибо, тот, кто досмотрел до конца это видео. Не знаю, интересно, не интересно. Такая жизнь. Так, все. И что-нибудь, может быть, по дороге сниму. Теперь всем говорю пока. Пока-пока-пока. Еще раз. Дом, пока. До встречи. Да, Бунь? Да, мы ноем ходим. А я тут обычно не выключаю, потому что темно. Ты выключила его, да? Нет. Все. Пока-пока. Вот все. Чувствуется прям осень. Все. Лето закончилось. Давай. Что он там? Все. Дом, пока. Выхожу.